Век мой, зверь мой, кто сумеет заглянуть в твои зрачки и свою кровью склеит двух столетий позвонки? Кровь строительница хлещет горлом из земных вещей. Захребетник лишь трепещет на пороге новых дней. Тварь, покуда жизнь хватает, донести хребет должна. И невидимым играет позвоночником волна. Словно нежный хрящ ребенка, век младенческой земли снова в жертву, как ягненка, теме жизни принесли. Чтобы вырвать век из плена, чтобы новый мир начать, у зловатых дней колено нужно флейты связать. Это век волну колышет человеческой тоской, и в траве гадюка дышит мерой века золотой. Еще набухнут почки, брызнет зелени побег. Но разбит твой позвоночник, мой прекрасный, жалкий век. И с бессмысленной улыбкой вспять глядишь, жесток и слаб. Словно зверь, когда-то гибкий, на следы своих же лап. Кровь строительница хлещет горлом из земных вещей. И горячей рыбой мещет в берег теплый хрящ морей. И с высокой сетки птичьей от лазурных влажных глыб льется, льется безразличие на смертельный твой ушиб.